В общем, сейчас мы находимся в одной из точек, где будет происходить съемки эпизода «Злая чайная Феня». К нам на помощь приехали ребята из Сбаззон, пятикратные чемпионы России по автозвуку. И по причесыванию волос. Сейчас мы все-таки на это скажем. Вот посмотрите. Ты будешь здесь, вот, по сути, вот так. Чтобы у тебя башка была вот здесь. Проверим. Ну, надо облокотиться, да? И... Да, облокотись лицом туда, смотри. Проверим, да, просто. Прям облокотись спиной вот сюда, прям смелей. Блин, я боюсь, я уже оттуда звук слышу. Чуть-чуть поглубже, прям в окно. Во, ништяк. Вот так. Проблем с ушами нет? Это... Нету, да? Нет. Будут. Че? Нормально получается? Смотри. Как мне нравится. А внутри находится вот такая вот штука. Я не знаю, отсюда будет видно, нет, попробую сейчас света дать. А включи, пожалуйста, еще посмотрим, как они двигаются. Сейчас, секунду. Ты так по городу ездишь? Да. Тогда так по городу. В общем говоря... Как нам сделать так, чтобы сразу... Я сейчас на паузу поставлю, ты сядешь просто, с паузы снимешь и все. Ты, нет, Мне кажется, он пускай лучше сам ты нажмет. будешь делать это со стороны. Ты вот У меня в здесь руках был, вот да? это, у меня руки заняты. Я понял. У нас галлюцинация, Ты что жрешь, я понял. от Да. сухариков типа меняется музыка. И И потом... она говорит, я чайная фея. Еще одна, она говорит, я злая. И он- Я такой, да? Тогда хлебни моих басов, сука. И прям- И сожрал все, да. Сейчас я через окно попробую. В дверях что находится у ребят в машине? В дверях, подожди. Стой. Отсюда? Я должен показать. Давай. Что это такое? Расскажи прям коротко о машине. Ну это просто машина пробивает площадь Куйбышева, да, Самарский насквозь по длине. Мгм. Звуком. Что еще А говорить? сколько децибел мощность? Децибел порядка 155. А Как у мощность? самолета? Сколько киловатт? Самолет при взлете вроде как 140 по легенде. Но это легенда, конечно, убитая давным-давно. В сумме звука, ну, порядка, наверное, 20 киловатт здесь. 20 киловатт примерно, да? 3 сабвуфера? Нет, 6, там еще внутри 6? стоит. Внутри еще. Понятно, у нас 4 аккумулятора от чего? От самосвала? А? Нет, Есть еще те. это раз, два. вольтовый. Ага. Грубо говоря, если ты заснимешь вот это, да, Мгм. это Ферёгель Грант, Мгм. вот это его давление. Мгм. Это тоже чемпион России. Да, кстати, ребята в Самаре занимаются автозвуком полностью. Я на днях тоже поеду к ребятам. Надо будет отрегулировать качество звука. Молодцы, что? Ну, я думаю, что у вас, даже вы в рекламе не нуждаетесь, вас знают все. Да, нас знает уже, наверное, весь мир.